Друзья, а сейчас мы с вами посетим дачу Раевских, которую посещал Пушкин и царь Николай. Друзья, вот так выглядит задний фасад. И вот такой вид. Смотрите, как красиво. Сад такой, все. Сейчас смотрим внутри. В прошлом был бальный зал. Бальный зал. Сейчас Какой здесь красивый камин. временный склад. Шумяка какая, посмотри, это же вообще. Это изразцы, то есть это не мрамор, это белые изразцы, редкий такой вот камин. Здесь нету никаких колосников. Кирпич. Значит, это конвекционный камин. Фантастика для того времени, да. В гостях у Игоря Геннадьевича, и передаю ему слово. Игорь Геннадьевич сейчас нам расскажет, где мы находимся и про камин. Добрый день, друзья! Мы находимся действительно в поселке Партенит, вокруг которого располагается несколько очень известных ботанических садов с историей. Многие, как и наш сад под названием Карасан, является памятником садово-паркового искусства, охраняется государством. Это бывшее имение Раевских. Дом, в котором мы находимся, называется Дворец Раевских. Создавал ее в середине XVIII века внук знаменитого генерала Раевского, который прославился, наверное, помните, батарея Раевского, которая спасла сражение Наполеона и Кутузова. Вот это здание и это имение было создано семьей Раевских и долгие годы поддерживалось, развивалось. И, собственно, они жили здесь очень много лет, несколько поколений. Мы находимся в бальном зале, так называемом бальном зале дворца, в котором есть один из очень интересных каминов, на первый взгляд созданный из мрамора, но на самом деле это редкая, уникальная такая технология, это белые изразцы. Белые изразцы, ручная работа, много лет использовался хозяевами, и видите, сохранился до наших веков. В прихожей есть еще один камин, да, немножко не такого уровня шикарного. Это вот тот самый, который создавали при графе Раевском. И потомки, соответственно, во время балов обогревали этот зал. Около него сидели члены семьи. В холодные зимние, не знаю, там, дождливые дни, вечера они проводили это время в этом прекрасном создании. Здесь нет никаких колосников, кирпич, и вот это канал конвекционный. Друзья, этот камин очень уникален для своего времени. Это вообще было, ну как сейчас, я не знаю, там, космические технологии. Кто этот камин разработал, это был, наверное, очень гениальный человек и конструктор. Камин конвекционной системы, то есть идет воздухообмен. Вот эти решетки, это не поддувало для камина, нету здесь колосников, здесь подовая система, то есть без колосников, костер, огонь горел прямо здесь и уходил, все дымовые газы уходили в трубу. И смотрите, здесь стенка между огнеупорной топкой, ну или рубашкой, да, и облицовкой. Здесь сделана воздушная рубашка. При топке камина нагревался вот этот кирпич и нагревалась воздушная прослойка. Создавалась конвекция, то есть засасывался воздух с пола холодный
заходил в эту решетку. Здесь вот с левой стороны решетки и с правой стороны решетки. Прогревался воздух. И здесь в этой конструкции есть дымоходы и выход теплого воздуха наверху, где корона находится, там решетки. Мы просто их не можем посмотреть, но 100% они там есть. Потому что это не что иное, как конвекционные отверстия. Это чисто инженерная конструкция, очень сложная. Это то, что внутри скрыто от наших глаз. А снаружи мы видим такую уникальную отделку, изразцовая плитка. Я вот смотрю, очень четкая геометрия. Представляете, 200 лет назад делали вот такие изразцы вручную. И вот эта лепка, это все тоже керамика. То есть, ну, правильно, это глина, белая глина. Вот здесь видно, так сказать, что это белая глина. Игорь Геннадьевич, большое вам спасибо за такую возможность посмотреть такой шедевр. Такое удается раз в жизни. Я очень польщен этим. Спасибо еще раз. А мы теперь будем знать, каким богатством мы обладаем. Мы не обладаем, конечно, мы его просто сохраняем. Да, сохраняем. Сохраняем для потомков. Он находится под ключом. Спасибо, что вы открыли, да. Мы находимся в парке Карасан. Парк Карасан создавали в свое время Раевский и создатель Никитского ботанического сада. Создатель, их консультировал создатель Санкт-Петербургского ботанического сада. Поэтому сад вокруг здесь, парк вернее, очень уникальный. Здесь деревья есть около 30 тысяч видов деревьев, некоторые до 400 лет. Охраняется государством, оберегается, ухаживается нашей управляющей компанией. И на территории располагаются два отеля, один 4-звездочная вилла, а другой двухзвездочный отель для, наверное, семейного отдыха. 70% гостей у нас семьи с детьми. Соответственно, мероприятия, соответственно, питание, развлечения. Мы находимся практически на пляже, 200 метров спуститься. Первая береговая линия. Да, первая береговая линия, просто где-то надо пройти чуть в сторону, чтобы попасть на сам пляж. А до моря, да, мы на море. Игорь Геннадьевич, скажите, как вас найти? Сайт есть у вас? Или контакты? Да, сайт называется ателька.ру, ателька, через А. Хорошо, я все контакты размещу под видео, так что, друзья, если вы хотите приехать в Партенит, вот внизу под видео пройдете, увидите все контактные данные. Звоните, бронируйте номера и приезжайте, отдыхайте. Ждем вас в Крыму. Спасибо вам большое. Прямой камин. Размеры 104 на 125 см, ширина портала 75 см. Обе конструкции имеют двойной зуб, позволяющий исключить дымление камина в помещении. Проект состоит из 3D-модели, порядовки с указанием количества необходимых материалов, программы SketchUp и видеоурока по скачиванию и установке проекта на компьютер. В проекте указано количество кирпичей, размеры чугунного литья, необходимых комплектующих и подробная технология сборки. Вам достаточно скачать выбранный проект на компьютер, распечатать порядовку и начать осуществлять свою мечту. По вопросам приобретения проекта обращайтесь по телефону 8 903 466 22 29, Viber, WhatsApp, Instagram или по электронной почте oleg.borsuk69@mail.ru. Вот, друзья, этот камин. Значит, основная его особенность в том, что вся фасадная часть чугунная, отлита из чугуна, значит, дверки, вы видите, все в рабочем состоянии. И внутри топка тоже была сделана, но она и есть сейчас, тоже из металла, возможно, из чугуна отлита. Привезли и установили, как сейчас современные камины, тоже есть чугунные. Отливают, устанавливают и не заморачиваются. Также фасад, вы видите, украшен мрамором, ручная работа, барельеф, колонны слева и справа.
и такой мощный карниз. Сюда можно было, наверное, ставить какие-то аксессуары, может, свечи. Камин больших размеров, видите, ну, размеры не за счет топочной камеры. Сама топочка очень маленькая на самом деле, а просто за счет того, что украшения мрамором увеличили размер камина, визуально, так сказать. И смотрите, раньше этому камину более 200 лет. Раньше технологии как таковой не было. Технология каминного мастерства не была изучена, ее никто не изучал. Поэтому, чтобы камин работал, топочная камера, она практически, вот видите, как 20-литровая бутылка для воды, объем камеры. И всего лишь вот такой вот дымоход. То есть дымоход практически один к одному с сечением, вернее, сечением, с размерами топочной камеры. Ну, этот камин не работает, он дымоход весь забитый, его никто не реставрирует. Поэтому камины с такими маленькими топочными камерами и большим сечением дымохода, они гарантированно будут работать, даже без всяких законов аэродинамики, без зубов, потому что здесь дым выходит напрямую, без всяких заужений, без всяких выступов. То есть прямо током дым выходит до самого верха. Сейчас в наше время в таких больших помещениях некрасиво будет смотреться такой маленький камин, поэтому увеличивают саму топку, само зеркало камина, не топочную камеру. Но увеличивая топочную камеру камина, надо соответственно увеличивать и сечение дымохода и делать правильный дымосборник, чтобы дым весь собирался в дымоход и выходил уже. Это и есть технология ракетной тяги. Вот именно двойной зуб справляется именно в больших размерах каминов. Ну все, друзья, вот такой вот небольшой ролик про интересные камины. Видите, даже в те времена старались оформить топку камина, фасад, не только на огнем любовались, но и также внешним убранством. Поэтому камин и в наши дни, он также должен быть красивым не только за счет огня, но и за счет внешнего оформления. Но современные технологии в области оформления фасадов каминов очень сильно расширились. Их можно сделать и из красивого кирпича, и из камня, из гранита, из мрамора, из любого практически материала. Главная задача сделать правильную топку из огнеупорного кирпича. Все, друзья, я с вами на этом прощаюсь. Всем желаю удачи, здоровья, пока.